So Bhaktivinoda Thakur compares these elements to like karma and jnana. They are also the faith of a person who has his faith awakened needs to be protected from the influences of karma and jnana. Поэтому
Вера того, кому она пробудилась, нуждается в том, чтобы ее нужно защищать от воздействия влияния кармы гена. And along with protecting the child from these dangerous elements, also there is nourishment that is given by the mother. Но помимо защиты и заботы, которые окружают своего ребенка родители, также ребенок нуждается в питании, которое предоставляет отец и мать. And because the nourishment is given, the baby grows healthy and strong and can become less affected by these influences. И поскольку ребенок продолжает получать это питание от своих родителей, он растет очень крепким, здоровым и становится гораздо менее подверженным различным опасностям жизни. I personally had my own faith nourished by these some of these lectures that Srila Prabhupada gave in 1973. And when I was visiting the temple, one devotee had a cassette that he gave me of Prabhupada. I said, "Here, do you know what this is?" This is Prabhupada's lecture he just gave just recently. Я приходил уже в храм, и один из преданных, с которым я там познакомился, вдруг вручил мне кассеты и сказал, знаешь, что это за кассеты? Это лекции, которые Шрила Прабхупада совсем недавно дал по этим путям. I think that tape was given, I'm pretty sure that tape was given to me by my godbrother Keshava, who just recently departed from this world. Я практически полностью уверен, что вручил мне эту первую кассету лекции Шрила Прабхупада, мой духовный брат Кешава, который недавно ушел из этого мира. And I spoke about him not long ago in a lecture I gave in Moscow. Недавно рассказывал о нем на лекции, которую прочитал в Москве. How this devotee has such an impact on my devotional service also. Я рассказал о том огромном влиянии на свою духовную, на мою духовную жизнь, которую оказал этот преданный. And I'm eternally grateful to him. Я вечно благодарен ему за это. And he was very influential when I first started coming to the temple because he just treated me like such a friend. Он оказывал мне такое огромное влияние, когда я только стал приходить в храм, потому что он отнесся ко мне как друг. And he had a lot of association with Prabhupada. И у него также было очень много личного общения со Шрилой Прабхупадой. He always would, every time I come to the temple, he was always right there. Took me into his room, and sit down, and we just talk like friends. И когда бы я не приходил в храм, Кеша немедленно встречал меня, заводил меня в свою комнату, мы садились и начинали общаться как друзья. And I was, at that time, I was a very long-haired hippie. And I couldn't actually imagine what I had done to deserve so much attention from this Vaishnava. But it's nonetheless, whenever I would come, he was always come and bring me, we'd sit and talk. Но когда бы я не приходил, не появлялся в храме, он сразу заводил меня к себе в комнату, мы проводили долгие часы разговоров. In fact, when I joined the temple, it was because of him. И на самом деле храм я переехал из-за него. Because he was visiting the temple, and he was only staying there for a short period of time. He had come from San Francisco to Boston. Потому что он сам в этом храме сам не жил, он приехал из Сан-Франциско, Бостон и находился в храме всего очень короткий промежуток времени. He had taken some interest in me, and he said we should travel and preach together. И когда у нас появились отношения, и он стал пытаться ко мне такой интерес, он сказал, мы, наверное, с тобой должны вместе путешествовать и проповедовать. And somehow that was like, I was thinking, wow, what an opportunity. Я подумал, вот это да, такая удивительная, золотая возможность. He said, yes, when you become serious, when you think about becoming a devotee, you should think about it. We'll travel and preach together. И он мне так и сказал, да, это на самом деле все по-настоящему. Если ты захочешь стать серьезным и станешь преданным, тогда мы сможем с тобой вместе путешествовать и проповедовать. He knew I had a lot of attachments. Он знал, что у меня еще сохранялось очень много разных привязанностей. He knew exactly what those attachments were. И он знал точно, какие у меня были привязанности в то время. But he never tried to extract me from those attachments. Но он никогда не пытался оторвать меня от моих привязанностей. That's one thing I remember about him more than anything else. Вот это на мне глубже всего врезалось в память о нем, больше, чем что-либо еще. He would never even talk about it. Он даже об этом не говорил. The only thing he would do is just like, he'd
just tell me stories about Prabhupada, be my friend, and just encourage me. Он просто рассказывал мне истории про Шрилу Прабхупаду, воодушевлял меня, оставался другом. And just that friendship with him actually was enough to make me really want to become serious about Krishna consciousness. И просто вот этой дружбы на самом деле было достаточно для того, чтобы побудить меня стать серьезным в моей жизни сознания Кришны. And probably I think the finishing touches happened when I met Vishnu John Swami. И последним аргументом, последним доводом в пользу того, чтобы стать серьезным в духовной жизни, была моя встреча с Вишну Джаной Свами. Because when I saw Vishnu John Swami when he was visiting the temple, and I just sat in front of him and I was chanting with him, I was thinking, that's it, I want to become a devotee. И я просто сидел в храме, приехал наш храм, и там пел киртан, я сидел рядом с ним, прямо перед ним, пел вместе с ним, когда я увидел его, я понял, да, вот это оно, я хочу стать преданным. And the only thing Vishnu John Swami did was just chant Hare Krishna. Единственное, что для этого сделал Vishnu John Swami, просто пел Hare Krishna. And the only thing I did was sit and watch him. And then later that day he took me to some place where he was distributing incense and Bhakti Gautam magazines and invited me to come with him. И позднее, в этот же день, Вишну Джана Свами пригласил меня отправиться вместе с ним на программу, на которой он распространял журналы Бхакти Годит и также благовонные палочки. Anyways, Keshava had given me this tape of Prabhupada. And it was a lecture Prabhupada was giving from the teachings of Queen Kunti. And I took the tape home and I would listen to it very carefully, everything that Prabhupada was saying. Я забрал эту кассету к себе домой, и там очень внимательно слушал ее, слушаясь каждое слово, которое произносил Шрила Прабхупада. But I remember, when I first started listening to Prabhupada's lectures, I had a real hard time understanding his English. Ну, потому что, когда я очень хорошо помню, что когда я начал слушать лекции Шрила Прабхупада, мне было очень сложно понимать его английский язык. I just wasn't used to the accent he had. Я еще к тому времени не привык к акценту Шрила Прабхупада. I remember taking my tape recorder, rewinding and going back and playing it over and over again. I помню, как я постоянно перекручивал назад эту кнопку снова и снова и снова, чтобы понять, что же проговорить, что пропадает мне. And all I had was this one cassette. Единственное, что у меня было, это одна кассета. So I spent a lot of time with that cassette. Я провел очень много времени в общении с этой кассетой. And listened very, very carefully to the things that Prabhupada said. Очень внимательно вслушиваясь в то, что говорил мне Шрила Прабхупада. And one thing that really stuck out of my mind, and I'm going to read that today also. И что очень глубоко врезалось мне в память, запечатлелось в моем сознании, я об этом сегодня прочитаю также. Prabhupada said that in the beginning there will be so many disturbances. Это слова Шрилы Прабхупады, в которых он говорит, что вначале будет очень много разных беспокойств. It's just like when one is in the ocean, he should not expect that the ocean there'll be no disturbances created by the waves. Шрила Прабхупада говорит, что если человек оказывается посреди океана, он не должен ожидать безмятежности и покоя, что океан будет совершенно спокойным, и он не будет чувствовать беспокойство от волн. So he says, in the beginning, when one is coming to Krishna consciousness, there will be so many disturbances. Прабхупада говорит, что вначале, когда он приходит в движение сознания Кришны, будет очень много беспокойства. And he says that actually this is all done by Maya, who is Krishna's agent. И эти беспокойства, трудности устраивает Майя, которая выступает как представитель Кришны. And as Krishna's agent, Maya is actually testing everyone, seeing if they're coming to serve Krishna or coming to disturb Krishna. Как такое доверенное лицо Кришны Майя испытывает каждого, кто обращается в служение ему, чтобы понять, пришли они для того, чтобы беспокоить Кришну, чтобы служить ему. That is our test that we should expect when we come to Krishna consciousness. Это тест, к которому мы должны быть готовы, когда мы знакомимся с движением сознания. And I remember Prabhupada specifically said in the beginning there will be so many disturbances. И поэтому Прабхупада, я очень хорошо запомнил эти слова, он сказал, в начале будет множество трудностей. So this became something that really entered deep in my heart. Эти слова очень глубоко проникли в мое сердце. And I remembered it then, and I remember it today. Я запомнил их очень хорошо тогда и до сих пор помню. So it was right around that time that I decided that I would move into the temple.
И вот как раз в это время примерно я решил, что я переезжаю к вам. And there were a lot of disturbances in moving into the temple. I won't go into the details. И мой приезд в храм также был сопряжен с множеством разных трудностей, но я не буду сейчас рассказывать про них. As I mentioned, there were certain attachments that were keeping me back. Как я уже упомянул, в то время у меня было много разных привязанностей, которые удерживали меня. And but nonetheless, I felt in my heart that I had to voluntarily cut myself loose from these things. Но так или иначе, я чувствовал, что в сердце решимость себя добровольно отстранить, отрезать от этих препятствий. Some of you know that one of them was my dog. И кто-то из вас знает, что у меня была собака, она была жестким привязанностью. As the, she's so completely dependent on me. Я думаю, что эта собака моя, она так на меня полагается и во всем от меня зависит полностью. How will she live without me? Как же она будет жить без меня? And because of that attachment, Keshava said, "Why don't you go to New Vrindavan?" И из-за этой моей привязанности Кешава мне предложил поехать в Новый Вриндаван. I said, "Why? Well, if you go to New Vrindavan, you can keep your dog." Я спросил его, почему именно в Новый Вриндаван? Он сказал, ну потому что если ты в Вриндаван поедешь, ты там сможешь собак жить вместе. There are many dogs in New Vrindavan. Там много собак. Неужели? And I had a girlfriend, but the girlfriend wasn't as important to me as the dog. She wasn't as dependent. Собака. У меня еще была подружка, но подружка была для меня не так была важна, как собака. Потому что она от меня не так сильно зависела от собаки. So Keshava just, like I said, he was just always encouraged. He said, "Sure, go to New Vrindavan." И Кешава меня все время воодушевлял. Ну, конечно же, езжай со своей собакой в New Vrindavan. So I decided to go to New Vrindavan. Я решил поехать в New Vrindavan. I drove to New Vrindavan myself and my dog. Я приехал на машине с моей собакой туда в New Vrindavan. And I took one other devotee with me also. His name was Sambhatsara, who was an ex-marine. Я также взял с собой дорогу одного преданного, которого звали Санватсара. Он раньше был десантником. And the reason why he went with me to New Vrindavan, because the day before I went to New Vrindavan was the day that some rednecks came and they shot some devotees. И причина, по которой он поехал с собой в New Vrindavan, была сначала в том, что там на New Vrindavan за день до того, как я приехал, на наш храм напали местные жители, их называют redneck по-английски, значит, такие грубые очень сельские жители, и они на самом деле подвергли преданных обстрелам. And anyways, and so this devotee was going down as a kshatriya to protect New Vrindavan. I was bringing him down there. Поэтому этот преданный, который был раньше десантником, поехал со мной, чтобы охранять преданных от обстрелов там в Вриндаване. None of the devotees were killed. Ну, не, то есть никто из преданных не был убит, конечно. But they did take the leader of New Vrindavan, and they were having him dig his own grave. Но эти местные сельские жители, крестьяне, так сказать, они вывели лидера преданного, который возглавлял тогда общину New Vrindavan, и они заставили его копать себе могилу, буквально. And there's a whole story. I'm not going to tell the whole story. I don't want to digress. As it turned out, nobody was severely hurt. Ну, выяснилось, что никто особенно серьезно не пострадал, не был ранен. And the devotee who was digging his own grave was saved by a very loud sound, which happened to be the sound of the deities when they pushed the deities over and the deities broke. Но что спасло жизнь одному преданному, который возглавлял общину, когда он копал себе могилу, вдруг какой-то очень сильный звук напугал этих нападавших на него, и это казалось звуком, который издали божества, когда они столкнулись с алтаря, они разбились. And the people became scared by the sound, and they just left. И эти издавка звук божества распугали этих нападавших, они ушли. So I arrived in New Vrindavan the day after that event happened. Я приехал в New Vrindavan на следующий день после этих событий. And as I said, I came with myself and with my dog. Я приехал вместе с собакой, как я сказал. And as I was saying, I was thinking that I couldn't give up my dog because she was so dependent upon me. И как я сказал уже, я не хотел расставаться со своей собакой, потому что она очень зависела от меня. And the first thing that happened when I arrived in New Vrindavan, I came there and I said that I've come to stay. Я приехал в New Vrindavan и сказал, ну вот я сюда приехал.
поселиться. And I brought my dog with me. Я с собой привез свою собаку. Because I was told like to keep my dog. Потому что мне сказали, что собаки здесь разрешаются. And they said, sure, you can keep the dog. И мне сказали, никаких проблем, пожалуйста. So I asked, well, what do I, how do I feed him? И я спросил, что, как я буду, чем я буду кормить? I said, well, we don't feed dogs here. Нет, мы здесь собак не кормим, мне сказали. Вы не кормите собак? Нет, мы их не кормим. Они же собаки. Do you think they're dependent on you? Они что, ты думаешь, они от тебя зависят, что ли? They find their own food. Они сами находят себе пропитание. Don't feed her for a couple of days, don't worry. Вот, например, не будешь ее кормить пару дней, и she'll be fine. Поймешь, что она по-прежнему в здравии полном и перестанет беспокоиться. See this dog, Muchukunda? Видишь эту собаку Muchukunda? This is a dog guy named Muchukunda. He lost one of his paws in the thresher. Эта собака Muchukunda потеряла одну свою лапу в молотилке. Yeah, had only three legs. И у нее осталось только три лапы. Muchukunda? He doesn't look like he's starving, does he? Знаете, это Muchukunda, он не кажется, он голодает, да? They find their own food. Нет, они сами себе пропитание находят, даже не волнуйся. So that was my first, like, and I was thinking, oh, she's so dependent upon me, and all of a sudden, и я приехал с собакой и думал, что она от меня зависит, а мне сразу говорят, не волнуйся. So Krishna took care of it. Поэтому Кришна сразу об этом позаботился. But anyways, I ended up leaving New Vrindavan and going back to Boston. Так или иначе, я уехал из New Vrindavan, вернулся обратно в Бостон. And all this Boston is. Там еще много разных историй. I don't want to just tell stories. Я не хочу рассказывать просто истории. I want to get back to teaching Supreme Court. Хочу вернуться обратно к молитвам Supreme Court. And why are these teachings of Queen Kunti really like my lifeline? Почему для меня молитва Царицы Кунти является просто связью жизни, то есть системой жизнеобеспечения? So there were some disturbances that were there at the beginning, but finally, when I finally moved into the temple, I was very happy. Так или иначе, с моим переездом в храм были сопряжены некоторые трудности, и когда я в конце концов в храм переехал, я чувствовал себя очень счастливым. And I was remembering Prabhupada's words. Prabhupada said that in the beginning there'll be so many disturbances by Maya, who is Krishna's agent, who is going to be testing you if you're coming to serve Krishna and disturb Krishna. Я вспомнил слова Шрилы Прабхупады, в котором он говорит, что вначале будет очень много разных трудностей и испытаний, потому что Майя, которая действует как доверенное лицо Кришны, будет испытывать ваши мотивы, с чем вы обращаетесь с Кришной, чтобы доставить вам беспокойство или чтобы служить. And I was waiting for it. Я ждал. I was thinking, I'm ready. Я ждал, я думал, я готов к этим испытаниям. Come on, disturbance. Давай, эти испытания, где же? I've already told me you're going to come. Мне же Прабхупада уже сказал, что вы придете. I'm ready for you. Я готов. Все. And I was actually thinking that I was fully equipped. Prabhupada told me Maya's going to come with some tests, and I'm all set. И Прабхупада же мне предупредил, что Майя будет меня подвергать испытаниям. Я принял это предупреждение к себе, не подготовился и был во всеоружии. Все. I'll just look it right in the face and say, I know who you are, you're Maya. You come to test me. Я посмотрю ей прямо в лицо и скажу, я знаю, кто ты, Майя, ты пришла, чтобы меня испытать. But then there was no test, there was no test. I was happy. Но я просто был счастлив. I was just happy all the time. Все время был счастлив. Going to Mangalarti, chanting, going on Harinam. Я ходил на Мангаларти, пел на Харинамах. It was just wonderful. Все было прекрасно. But there was one thing that was becoming very difficult for me. Однако было одно обстоятельство, которое стало источником беспокойства. And that was getting up from Mangalarti. Мне было трудно подниматься на Мангаларти. After a few weeks, it started. In the beginning, it was all right, but after a few weeks, it started becoming a little bit more difficult. Вначале было вроде бы неплохо, но потом, через несколько недель, я почувствовал определенные затруднения с этим. And every morning it started to become a little more difficult. И с каждым утром затруднения становились все сильнее и сильнее. And the temple commander, a god brother of mine, who was a former Air Force sergeant. И комендантом храма нашего, моим духовным братом, был один бывший сержант военно-воздушных сил. And he had actually lost one of his arms in the military. Он потерял это на полях сражения одну из своих рук. But he was very serious devotee. Но он был очень серьезным преданным. And there's one thing he always remembered that Prabhupada said also. И ему тоже кое-что запомнилось из наставлений Шрилы Прабхупады. He always used to remind me that Prabhupada said that we should accept instructions as if in a military fashion.
для него запомнилась другая фраза, что Прабхупада все время о ней напоминал. Прабхупада сказал, что мы должны относиться к оставлениям всей духовной жизни, как к приказу в армии. And he used to remind me about that when it was time to get up from Mangalore. Он все время напоминал мне об этом высказывании Прабхупады, когда наступало время вставать на Мангаларти. And he used to say, Bhakta Neel, it's time for Mangalore to get up. Он говорил, Bhakta Neel, Мангаларти, подъем. And I said, it's hard. Это было очень сложно. And sometimes, even though he had one arm, he would take the sleeping bag. Хотя у него была всего лишь одна рука, но ее было достаточно для того, чтобы поднять меня со спального мешка, вытянуть меня из спального мешка одной рукой. And, я поднимался. And then sometimes he used more drastic measures. Иногда он прибегал к более крутым мерам, чем утряхивание. I won't reveal them. Я даже не буду вам рассказывать. I don't want to give anybody any ideas. I don't want to give anybody any ideas. Я даже не хочу никому давать никаких идей. And then one morning I remember, I definitely remember one morning, I just was lying there, I took my fist, I hit the floor, I said, that's it, I can't do it. И я помню, в одно прекрасное утро, очень хорошо запомнил это утро, когда меня так разбудили, я просто стукнул кулаком по полу и сказал, все, с меня хватит, больше не могу. And I was actually thinking, I can't do this. И я подумал, все, я больше не могу, я не могу подняться, я должен спать. And my mind was actually thinking, I can't do it anymore. И мой ум мне говорит, все, ты больше не можешь, сдавайся. And then right at that moment, it was like an illumination in my heart. И в этот момент, как вспышка света в моем сердце, I remembered Prabhupada's words. Я вдруг вспомнил слова Прабхупады. In the beginning, why are we coming to test you? If you're coming to serve Krishna or disturb Krishna? There'd be so many disturbances. Вначале Кришна, Майя будет испытывать вас, для чего вы пришли, для того, чтобы служить Кришне и чтобы беспокоить его. Вначале будет очень много разных трудностей. Like a bomb for my heart. Эти слова стали бальзамом на мое сердце. На мое сердце. Like immediately I felt like this Prabhupada was massaging my heart and saying, see, I told you. И я чувствовал, как будто Прабхупада мне просто массировал сердце, гладил его и говорил, я же тебя предупреждал. And at that moment I realized, right. I can't do it. It's right. I can't do it. Я в этот момент понял, да, я не могу сам это сделать. I shouldn't be thinking that I'm doing it. Я не должен думать, что я сам смогу справиться. Prabhupada can give me the strength to do it. Потому что Прабхупада может дать мне силу справиться с этими трудностями. Just have to remember his words. Просто нужно помнить его слова. And it was like just like an illumination. И это сразу залило мое сознание светом. These words, like save me. They saved me. I don't know what I would have done if I didn't remember those words at that time, under that situation, and those circumstances. И даже не могу себе представить в тех обстоятельствах был момент, что бы я сделал, если бы не вспомнил слова Шрилы Прабхупады. Maybe I would have left. Может быть, я ушел. But I didn't. Но я не ушел. And at that moment, I understood Prabhupada's my savior. И в этот момент я понял, Прабхупада это мой спаситель. Because there was no other explanation. Никакого другого объяснения даже дать не могу. Prabhupada was definitely right there saving me at that moment. Шрила Прабхупада стоял непосредственно рядом со мной в этот момент и собственноручно спасал меня. And that was my first experience of that. И это был мой собственный опыт, личный опыт спасения. Because before that I had read Bhagavad Gita, I had read first volume of Srimad Bhagavatam. Потому что к тому времени я уже прочитал Бхагавад-гиту и первый том Шримад Бхагаватам. And I listened to that one tape again and again and again, the teachings of Queen Kunti. И много раз прослушал эту лекцию Шрилы Прабхупады по молитвам царицы Кунти. And then I started listening to other tapes, Prabhupada's lectures and teachings from the teachings of Queen Kunti. И я стал также слушать другие лекции Шрилы Прабхупады по молитвам царицы Кунти. And as I gave the example that Bhaktivinoda Thakur gives, that spiritual master is meant to protect the shraddha, the faith of his dependents. Поэтому я привел слова Шрилы Бхактивинода Тхакура, в которых он говорит, что духовный учитель должен быть хранителем веры тех, кто зависит от него духовной жизни. So these lectures became just so dear to me. И эти лекции стали очень дорогими мне. And then again and again, I can't tell you how many times I've read these teachings of Queen Kunti. Поэтому я стал перечитывать эту книгу, молитву Царицы Кунти снова и снова, даже не могу сказать, сколько раз я ее читал. I've lost count. Я уже сбился со счета. It's like, it's
the one book for me that I just always go back to again and again and again. Это та книга, которую я продолжаю перечитывать снова и снова и снова. Prabhupada says in the seventh canto of the Bhagavatam, we should never think that he was speaking about Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Шрила Прабхупада в седьмой песне Шрила Бхагаватам объясняет в своем комментарии важность Бхагавад Гиты и Шрила Бхагаватам. It was in a commentary to the seventh canto, 14th chapter, 3rd verse. Эти слова Шрила Прабхупада приведены в его комментарии к седьмой песне Шрила Бхагаватам, 14 глава, текст 3. To Narada Muni's instructions to Yudhishthira Maharaj. В контексте наставления Нарада Муни Махараджа Юдхиштхиры. When Yudhishthira Maharaj was asking the question, how can a person like myself who was attached can become liberated from entanglement of the material world? Юдхиштхира Махарадж спросил Нарада Муни, как может такой человек, как я, привязанный и порабощенный в путах материальной привязанности, освободиться от них? Narada gave many instructions, but one of the instructions he gave is just that the householder even has to hear again and again and again from the Vaishnavas. И Нарада Муни дал множество разных советов, наставлений, но одно из них звучало так, что человек, который живет дома и занимается домашними делами, должен снова и снова и снова непрерывно слушать о Кришне из уст Вайшнавов. He says he has to hear about the pastimes and the different incarnations of the Supreme Personality of Godhead. Он должен слушать из уст Вайшнавов о играх различных воплощений Господа. And then gradually you'll become detached from all of these attachments, just like a person awakening from a dream. И постепенно такой человек сможет также, как тот, кто просыпается от сна, также очнуться от своих материальных привязанностей. And Prabhupada says in the commentary to that verse, he said that it is the duty of the devotees to hear again and again and again. Looks like Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. Шрила Прабхупада говорит в своем комментарии к этому стиху, что это обязанность всех преданных снова и снова читать и пересчитывать, и слушать, и переслушивать такие книги, как Бхагавад-гита и Шримад-бхагавад-гита. He said, one should never think that I've already read this book. И он говорит в комментарии, никогда не нужно думать, ну я эту книгу уже читал. And sometimes we have that tendency, like it's like an academic exercise. Oh, yeah, I read that book. Это иногда у нас происходит, мы сталкиваемся с таким явлением, что преданные говорят, ну да, я эту книгу уже читал, как будто речь идет о каком-то академическом изучении. Prabhupada says, no, again and again and again you should go on reading these books. Но Шрила Прабхупада говорит, нет, нужно снова читать и пересчитывать эти книги, снова и снова. And he says that they are ever fresh. И он сказал, что эти книги вечно свежи. So, specifically, this teachings of Queen Kunti for me is such a book from Prabhupada that is just always ever fresh. И вот я могу сказать, что для меня книга молитва Царицы Кунти как раз никогда не теряет своей свежести, я снова читаю и перечитываю ее. I'm always reminded how Prabhupada's words in these lectures saved me. Я всегда вспоминаю, и это чтение напоминает мне о том, как эти слова, прозвучавшие из Шрилы Прабхупады, спасли меня. And it's not just a one-time experience. И это не какой-то единовременный опыт. I guarantee you, when you find this those words, those transcendental words that save you, coming from that lotus mouth, they have the same potency to continue to save you. Я вам гарантирую, что те же самые слова, которые произошли из лотосных уст Шрилы Прабхупады, если они спасли вас однажды, они будут продолжать спасать вас снова и снова, потому что они не теряют своей спасительной энергии. We say every day, my only wish is that my consciousness purified by the words emanating from his lotus mouth. Мы же так молимся каждый день, я молю, чтобы слова, исходящие из его лотосных уст, очистили мое сознание. It's not a one-time experience. Oh, yes, I remember when this event happened, when these words saved me. Но мы должны помнить, что это не какое-то одновременное событие или явление, что один раз они спасли нас тогда, а больше они спасать нас не будут. These words can continue to save us. Нет, они могут продолжать спасать нас. Because without taking shelter of them, without holding on to them, we have no other way to overcome the influence of Maya. Нет, они будут продолжать спасать нас, и они наши единственные прибежища. Если мы будем принимать прибежище у них и держаться очень прочно за них, тогда у нас не будет никакой надежды выйти из-под влияния Майя. And that's what Srila Prabhupada was talking about in that reference in the teachings of Queen Kunti. И именно об этом говорил Шрила Прабхупада в молитве Царицы Кунти, в том контексте, в котором они прозвучали. I wanted to read that. Я хотел прочитать those words that I heard on the tape, cassette tape. Я хотел прочитать именно те слова, о которых я вам сейчас рассказал и которые я услышал на этой записи. Prabhupada is saying
is that here also in this verse, Kunti continues to express herself with humility. Ще одна пані говорить, що в цьому стихі цивіця Кунті продовжує обращатися к Господу з враженням крайнього смирення. This humility is very good in devotional service. Це смирення дуже благоприятне для преданого служіння. Therefore, Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu teaches us Trinadipi Sunichina, Torapi Sahishna. Поэтому Шри Чайтанья Махапрабху учит нас в этих словах. One should be more tolerant than the tree and humbler than the grass to make progress in spiritual life. Что нужно быть терпеливее дерева и смиреннее травинки, чтобы продолжать продвигаться в духовной жизни. This is necessary because for one who is living in this material world, there will be so many disturbances. Это необходимо, потому что если мы This is necessary because for one who is living in this material world, there will be so many disturbances. Это необходимо, потому что пока человек продолжает жить в материальном мире, будет сталкиваться с новыми трудностями. Just as if one were traveling on the ocean. Как человек, который плывет морем. One cannot expect a very peaceful situation on the ocean. Человек, который оказался в бескрайнем океане, не может ожидать полного умиротворения и покоя. Even a big ship may also be unsteady. Даже большой корабль может подвергнуться сильному волнению. И в любой момент океан может взметнуться огромными волнами. Similarly, in this material world, we should always expect danger. Также в этом материальном мире мы должны всегда быть готовы к трудностям. One cannot expect a very peaceful life within this material world. Живя в материальном мире, мы не можем рассчитывать на спокойную, умиротворенную жизнь. Shastra, the Vedic literature says, padam padam yadvi padam. В шастрах, в священных писаниях Вед говорится «падам, падам, я три падам». Что здесь опасности подстерегают человека на каждом шагу. But if one becomes a devotee, then one can escape. Однако, когда человек становится преданным, он может с легкостью избежать этих трудностей. There's more. I still haven't got to the part where Maya tests us to serve, see if we're coming to serve or to stir. Комментарий продолжается, мы еще не подошли к тому месту, в котором Прабхупада говорит, что Майя будет испытывать нас, чтобы понять, пришли ли мы для того, чтобы служить Кришне, чтобы беспокоить его. Но я хотел сказать несколько слов о том, что мы только что прочли. Прабхупада говорит здесь о смирении царицы Кунти. Кунти продолжает обращаться к Господу с очень смиренными мольбами. And he explains how this humility is very important in devotional service. Шрила Прабхупада объясняет, что для преданного служения смирение является очень важным фактором. What was Queen Kunti's humility? В чем заключалось смирение царицы Кунти? Queen Kunti's humility is that she basically says, how is it that I understand you even though I'm a woman? Царица Кунти в чем проявляется ее смирение? В том, что она обращается к нему со следующими словами. Она говорит, дорогой Господь, как же я могу понять тебя, если я всего лишь навсего женщина? She says, how then can we women know you perfectly? Как мы, женщины, можем рассчитывать то, чтобы знать тебя в совершенстве? You descend to propagate transcendental science and devotional service. Ты же спускаешься сюда, в этот мир, для того, чтобы проповедовать трансцендентную науку преданного служения. Unto the hearts of the advanced transcendentalists, that's right, and mental speculators. Являет много преданного служения в сердцах возвышенных трансценденталистов, занимающих духовной жизнью, и людей, которые достигли совершенства в умозрительных спекуляциях. И которые благодаря этому очистились настолько, что могут проводить различия между духом и материей. So she's saying that you descend to enter into the hearts of those who are advanced И Цариса Кунти говорит, что ты специально снисходишь сюда, в этот мир, чтобы проявиться в сердцах таких возвышенных трансценденталистов. So in her complete humility, she's saying, therefore, how is it possible for me to ever know you? Поэтому в своем совершенном смирении Цариса Кунти говорит, как же возможно мне, просто женщине, понять тебя? And Prabhupada says that actually Kunti is speaking this way out of her natural humility. И Прабхупада объясняет, что Цариса Кунти на самом деле говорит об этом из-за своего естественного смирения. She was transcending herself to be as being someone who's unqualified to understand these transcendental characteristics of the Lord. Она представляет себя совершенно неспособной понять трансцендентные качества Господа. Prabhupada, of course, in the course of this lecture, he makes it very clear
that devotional service is accessible to everyone, even Sri Sudra Vijabandhu. Но Шрила Прабхупада в своем комментарии объясняет очень ясно и двусмысленно, что преданное служение на самом деле доступно всем. And how Queen Kunti herself was the greatest transcendentalist because she had taken full shelter of Krishna. И женщинам, и шудрам, и достойным отпрыскам рожденных, как царица Кунти на самом деле была в высшей степени достойна понять Шрилу, потому что она была совершенно преданной. And anyone who takes full shelter of Krishna is considered to be the topmost. И человек, любой человек, который принимает полное и безраздельное прибежище у Кришны, считается высшим из всех трансцендентных. Как сам Кришна говорит в этом стихе из Бхагавад-гиты, что из всех людей, те, кто служит мне безраздельно, те, кто постоянно пребывает во мне с огромной верой, посвящая мне все свои мысли, является величайшим из всех йоги. But still Kunti Devi, she, out of her natural humility, she was presenting herself as unqualified. Однако из своего естественного смирения царица Кунти в этих словах говорит о себе как недостойной для того, чтобы понять Господа. And this natural humility, of course, should be manifest in every devotee. И это естественное смирение должно проявляться в каждом преданном без исключения. This is, Prabhupada says, necessary for devotional service. Because without that natural humility, one will not become a suitable receptacle for Krishna's mercy. Потому что без этого естественного смирения человек не сможет стать достойным кандидатом получения милости Кришны. And it's only by Krishna's mercy that a devotee advances. И преданный может продвигаться только по милости Кришны. There's no other way a devotee advances. Нет никакого другого фактора для прогресса или способа прогресса для преданного. A devotee is one who knows he's fully dependent on mercy. Преданный — это тот, кто знает, что полностью зависит от милости. Although he feels unqualified for it. Хотя сам он чувствует себя недостойным для этой милости. The whole first part of Brihad Bhagavatamrita actually was just a beautiful description of these characteristics of Vaishnavas. Вся первая часть Бхагавад-гиты как раз посвящена такому удивительному описанию этого качества Вайшнава. How every Vaishnava, pure and in their own right, highly advanced, thought themselves unqualified for Krishna's mercy. Как каждое изучение Вайшнава, каким бы чистым, каким бы возвышенным он ни был, чувствует себя недостойным для получения милости Кришны. They thought unqualified for Krishna's mercy. They thought they didn't have enough love for Krishna, and they thought they didn't have enough service for Krishna. Они считали себя недостойными для того, чтобы получить милость Кришны, считали, что у них нет никакой любви к Нему, и считали, что не делают ровным счетом никакого служения. And any times Narada Muni tried to describe their qualifications, they had all the arguments to defeat every one of them. И каждый раз, когда Нарада пытался описывать какие-то их возвышенные качества, их достоинства, то есть достоинства, у них находилось множество непровержимых аргументов, которыми они опровергали все доводы Нарада. It's not, they weren't memorized lines that they gave to Narada Muni. Они отвечали Нараде Муни не какими-то зазубренными. Like a script in a play. Зазубренными словами, как будто в спектакле за сценарием, по сценарию говорили. When Narada approached Narada, Hanuman, Lord Shiva, Uddhava, all of them, it's not like they had a memorized script for Narada, but you know, with a list of all the things that they were disqualified them. И каждый раз, когда он обращался, Нарада подошел по Бхаги Махараджи, Ману, Будду и прочим преданным, Пандавам. И каждый раз они отвечали ему, но ответы их не были зазубренными формулами, которые они просто должны были ответить, потому что так положено. These were all their genuine feelings to humble introspection. Нет, это то, что звучало в ответ, было искренним излиянием, произошедшим из глубокого внутреннего. And because they were genuine feelings to humble introspection, they were so spontaneously able to respond to all of these arguments that Narada was giving them about their qualifications. И поскольку эти слова звучали совершенно естественно, возникая из их глубокой поглощенности, внутреннего самоанализа, духовной жизни, их смирения, поэтому им не приходилось думать над тем, как ответить Нараде Муни. Их слова звучали естественно. And that dhanya, that humility, was their qualification. Вот это дайня, или то, что называется смирением,
на санскриті, і була в качестве юніфікації. It was the qualification that enabled them to actually be recipients of Krishna's mercy. Это то, благодаря чему они доставились получить милость Кришны. They were all recipients of Krishna's mercy, but they felt themselves unqualified. Все они были полностью, то есть они были достойны получить милость Кришны, получили, но они чувствовали себя недостойными. And not only that, but every time Narada tried to show them what their qualifications were, they would not only defeat Narada's arguments by their own internal realizations. Но не только каждый раз, когда Нарада пытался их прославить и писать их достоинству, они опровергали слова Нарады. But they would always point to somebody who was more qualified than they were. Естественным образом, но они каждый раз указывали Нараде на того, кого они считали более достойным, чем они сами. Every one of them, they always saw, here, now if you really want somebody who's qualified, look at this Vaishnava. Каждый раз, когда Нарада что-то пытался им рассказать про их слова, они говорили, нет, на самом деле, вот он, посмотри на этого Вайшнава, вот он по-настоящему достоился милости Кришны. These are qualities of a Vaishnava. Таковы качества Вайшнава. These are qualities for actually getting Krishna's mercy, humility. Вот именно такие качества позволяют нам удостоиться милости Кришны. Это качество смирения. Not a false display of humility. Не какое-то напускное или показное смирение. The kind of humility that Lord Chaitanya speaks about. Нет, то смирение, о котором говорит Господь Чайтанья. Прабхупада цитирует эти слова Господа. This is the humility that Lord Chaitanya speaks about. Вот это смирение, о котором говорит Господь Чайтанья, описано в этом стихе. Lord Chaitanya says that one should take this verse and thread it on the holy name of the Lord and wear it around his neck for constant remembrance. Господь Чайтанья говорит, что нужно нанизать эти слова в этом стихе, такие, повесить себе на нить святого имени, повесить себе на шею, чтобы постоянно помнить о них. Lord Chaitanya gave so many important instructions about this dhani, this humility. Господь Чайтанья дал так много важных наставлений, касающихся дхани или смирения. He told, I think it's Chaitanya Charitamrita. He says that the Vaishnava, he should never ask anyone for anything, and even if he's rebuked or chastised, a Vaishnava never retaliates. Господь Чайтанья сказал Чайтанья Чаритамрите, что Вайшнав ни у кого ничего не должен просить, и даже когда его подвергают оскорблениям, он никогда не должен платить той же монеты и отвечать что-то в ответ. He says, even if a tree is drying up, the tree will never ask anybody for water. Господь Чайтанья сказал, что даже если дерево пересыхает, оно ни у кого не просит воды. And even if the tree is cut, he'll never complain. Даже если дерево срубают, дерево не жалуется. One should be more tolerant than the tree. Нужно быть более терпеливым, чем дерево. The tree doesn't never ask for anything. Дерево ни о чем никогда не просит. Even if it's drying up completely, doesn't ask, give me water. Даже если дерево пересыхает от засухи, оно не просит оросить его. He says this quality of humility maintains a person's devotional service. И Господь Чайтанья сказал, что это качество смирения является тем, что поддерживает жизнь преданного. He says the Vaishnava should behave in such a way that he never asks for anything. Господь Чайтанья сказал, что Вайшнав должен вести себя так, чтобы никогда ни у кого ни о чем не просить. If someone offers, he will accept. Если кто-то предлагает, он примет. But otherwise, he's perfectly satisfied to take whatever is easily available to him through the arrangement of material nature. Во всех остальных случаях он просто довольствуется тем, что так иначе приходит к нему само собой по воле материальной природы. He said, this type of humility nourishes a person's devotional service. И Господь Чайтанья сказал, что вот такое смирение на самом деле питает духовную жизнь преданного. Sometimes people, just recently somebody asked me a question in class. Кто-то недавно задал мне вопрос на лекции. How do you know if somebody, when somebody gives you something, it's Krishna giving to you, giving it to you? Мне задали вопрос, а как вы знаете, например, как узнать, если кто-то мне что-то дает, это Кришна не дает или кто-то другой? This devotee was asking a question because somebody had given him something. And he's thinking, well, if he gave me something, I should probably thank him. But if Krishna gave it to me, why should I thank him? Если кто-то мне что-то дал, я должен поблагодарить того, кто мне это дал, за то, что он мне дал. Но если ты дал мне Кришну, с чего этого человека благодарить тогда? So he was причем. He was thinking this way. He was in duality. У него была такая двойственность. Should I bother thanking the person, or should I just say that Krishna gave it to me? Нужно ли мне благодарить такого человека, который мне что-то дал, за то, что он мне дал? Или просто нужно благодарить Кришну, но не этого человека? So I asked him, did you ask for it? Я спросил, а вы просили об этом?
о том, что вам дали. He was immediately silent. И он сразу ответил молчание. You have to think about it. Он должен был задуматься. So I said, well, if he asks for it, then you're implicated. Потому что если вы просили о чем-то, то вы чувствуете себя, вы должны показывать в долгу перед этим человеком. Because as soon as you ask, because the person that was giving, it just so happens that the person who had given him something was not even a devotee. Потому что оказалось, что тот, кто ему дал, был даже не преданным. So he says, as soon as you ask for something, then you're implicated. Maybe you think you have to give something in return. Потому что если вы о чем-то просили, то вы немедленно оказываетесь в долгу перед этим человеком, вы должны что-то предложить ему взамен. And it's not a devotee. It's not a person who wasn't even a devotee. А человек оказался даже не при этом. And Srila Bhaktivinoda Thakur explains that these types of exchanges are supposed to be done with affection only between devotees. Однако Шрила Бхактивинода Тхакур говорит, что такого рода взаимообмен должен протекать только между преданными. He said, these are loving exchanges between devotees. Tadati pati gunati guyamatyati pushtati. Бхактивинода Тхакур объясняет, что это взаимоотношения между преданными, строящиеся по этим шести принципам. He said, but with non-devotees, he said, these exchanges should not be done with affection. Однако такого рода взаимообмен не должен протекать между преданным и непреданным, а с любовью. It's done out of a matter of duty, business exchange. А это просто обязанности, долг, который связан с этими людьми, как какой-то торговый или партнерский обмен. So if you ask, and someone gives, then you have to give something back. Поэтому если что-то вам кто-то дает, то вы должны что-то дать в ответ. Where amongst Vaishnavas, these are loving exchanges. В то время как такого рода взаимообмен между преданными является признаком их любви друг к другу. Nature of loving exchanges, you don't ask, and when the other Vaishnava gives, you complete the loving exchange by accepting. И природа этих любовных отношений такова, что вы ни о чем не просите, однако если вам другой предмет что-то дает, вы просто принимаете. И принимая это, вы этим самым позволяете ему исполнить цель этого любовного обмена с вами. That's the symptom of a loving exchange. Это признак любовного взаимообмена. Krishna says, if you offer me a leaf, flower, or water, I accept. Кришна говорит об этом сам. Если предложит листок, цветок, плод или воду, я приму. The loving exchange is complete when the Lord accepts. И эти любовные отношения становятся совершенными, когда Господь принимает то, что Он предлагает нам. He doesn't say, if you offer me a leaf, flower, fruit, and water, I'll give you back even more than you gave me. Он же не говорит в этом стихе, если ты предложишь листок, цветок, плод или воду, я тебе в ответ дам что-то еще больше, чем это. He says, no, I'll accept it. Нет, я просто приму. That's loving exchange. Это есть любовь. So loving exchanges are meant between Vaishnavas. Такие взаимоотношения любви как раз и проходят между Вайшнавами. And Krishna has loving exchanges with his devotees. И Кришна такие же отношения любви связывает с его преданными. Krishna maintains his devotees. Кришна поддерживает своих преданных. Krishna says, "Ananyas chintayatomam yajana payupashate desha nitya vyoktanam yoga kshema vahamyaham." He says, to those who are always meditating on me, worship me, serving me, love. He says, I preserve what they have and I carry what they lack. Кришна говорит в этом стихе, тем людям, которые постоянно медитируют на меня, которые постоянно думают обо мне, поклоняются мне, служат мне с любовью, я даю им все то, что им недостает, и сохраняю то, что они уже имеют. Krishna gives to those who don't ask. Кришна дает тем, кто не просит. Then you know Krishna gave it to me. Если вы не просили, это пришло, понимаете, это Кришна дал. It's clear. Это ясно. He knows my heart. Он же знает мое сердце. I didn't ask anything for it. All of a sudden, here it is. Я ни о чем не просил, вдруг раз и появилось. You don't have to ask somebody else. Did Krishna give it? Вы разве кому-то? You don't have to ask somebody else. Did Krishna give it? И вы даже вам не приходилось ни о ком, никого просить о том, что дал вам Кришна. But when a person is constantly asking for something, если человек о чем-то постоянно просит, упрашивает вас, then he's always going to be bewildered. Is this Krishna or is it Maya? Тогда нам приходится постоянно думать, это вообще Кришна или не Кришна, Майя или не Майя, должен ли принимать, не должен, что я должен дать ответ на это. Of course, that's when we're asking something for ourselves. Это если мы что-то для себя просим, разумеется. An advanced devotee is not afraid to ask for something for Krishna. Однако возвышенные преданные не боятся чего-то попросить для Кришны. And Prabhupada would always do that. Прабхупада все время это делал. Prabhupada asked for so many things for Krishna. Прабхупада очень много о чем попросил для Кришны. When he was in Chicago, he asked for a whole stadium from the commissioner of police to use for Krishna. Когда он был в Чикаго, я помню, на беседе, на встрече с главой полиции этого города Чикаго, он попросил у него ни много ни мало целый стадион, чтобы можно было его для Кришны использовать. And when the devotees took him to the Fisher Mansion, a beautiful mansion in Detroit, where they were going to negotiate with the seller to buy the building, Prabhupada said, I think you should give this building to us.
И так же произошло в Детройте, когда Шилопопаду привезли на встречу с владельцем особняка Фишера. Это особняк Фишера, очень фешенебельный, такой очень роскошный особняк в городе, и преданные планировали купить его для того, чтобы организовать в нем храм. И когда Прабхупаду привезли на эту торговую встречу, во время которой они должны были договориться о сумме сделки, Прабхупада сказал, я думаю, вы должны просто его пожертвовать. Прабхупада мог просить об этом. Потому что он для чувства наслаждения ничего никогда не использовал. Он использовал все, что давали ему для Кришны. И поэтому у него была такая сила просить, и другие давали. Anyways, these are some of the characteristics of humility that Lord Chaitanya himself has given. Так иначе это признак смирения, который описывает Господь Чайтанья. Without humility, we cannot advance in devotional service. Без такого смирения мы не можем продвигаться в духовной жизни. Therefore, Prabhupada says this humility is very good in devotional service. Прабхупада говорит, что это смирение очень важный, полезный фактор для служения. I guess I'll have to tomorrow talk about in the material world when Maya is testing us to serve Krishna or to serve Krishna. И эту тему о том, как Майя испытывает нас на то, с чем мы обратились к Кришне, чтобы побеспокоить его или чтобы служить, мы обсудим завтра. Because that's in the next paragraph. Потому что это высказывание Шрилы Прабхупады приводит в следующем параграфе. But these are some very wonderful nectarian words of Srila Prabhupada that I wanted to share with you today. Ну сегодня вот эти слова Шрилы Прабхупады полны нектара, я хотел бы поделиться ими с вами. The words of my beloved spiritual master who's constantly there to massage my heart. Это слова моего дотрибунного духовного учителя, который все время проливается бальзамом на мое сердце. He saved me. Он меня спас. And he always saves me. И продолжает спасать меня снова и снова. I can read his words again and again. Я могу читать его слова снова и снова. And see how the Prabhupada is saving me every opportunity I have just simply to remember him. И как я вижу, как снова и снова Шрила Прабхупада спасает меня, когда бы я не вспоминал, при любом случае, когда бы я не вспоминал его. Please be saved by Prabhupada's books. Поэтому вы тоже, пожалуйста, получите это спасение из книг Шрила Прабхупады. Don't waste this life. И не тратьте вашу жизнь впустую. Save yourself. Спасите себя. Prabhupada's books are our lifeline to the spiritual world. Вот эти книги Шрилы Прабхупады являются нашей системой жизнеобеспечения в материальном мире. Read them again and again. Читайте и пересчитывайте их снова и снова. И возвращайтесь обратно в духовный мир. Мне сказали закончить к часу 15. Дорогие приятели, сейчас будет киртан. Его святейшество Бхакти Чайтанья Махарадж должен прийти и играть с теми, ряд обеденный киртан.